Перед тем, как готовить, я скажу: печка, я тебя люблю. Вообще, ты просто, она согревает там комнату мою, где я живу и работаю, гостевую комнатку чудесную и, ну, конечно, кухню и вот санузел, душ и все есть. Вот кухонька, на которой я сегодня буду готовить творческую еду, мои друзья. Я немножко хотел поделиться вам своей радостью, своим вот гостеприимством, своим уютом, который мне удалось здесь сделать, создать. Мне повезло в жизни, в моем жизненном опыте есть много лет работы с французами, с французской маркой Maison de Famille.